Пожарная тревога в школе Эврика развития города Томска. В этом блоке пожар объявили. Игорь, там сзади, она должна быть сзади, там где столовка. Игорь, стой, не, погнали туда, где столовка, короче. Нет, не пойдем, нельзя, опасно. Можно? Да нам сказала Влада не идти туда. Да, вот, давайте тут стоять. Нет, это, вперед туда, где это. Шутки стали реальными. Где столовка? Нельзя шутить. Нельзя шутить. Кстати, это прямо после того, как я сказал... Совпадение? Не думаю. А ведь реально совпадение прикольное. В этот момент там наши... Слушай, Игорь, погнали туда, где горит. Погнали туда, где горит. Ну, сходим, но туда подходить не будем. Окей, пошли. Ладно, давай. Да мы не будем ходить туда прям. Мы тут. Да ну это, наверное, учебник. Дальше не пойдем. Пойдем, ничего ж не взорвется, успокойся, там же у нас нету бочек. Нет, нету там газовых баллонов, все на электричестве у нас вся школа. Возможно. Пойдем туда пойдем. Давайте, бегите! Нет, оттуда все идут. Нет, еще мы дебилы, натуральные. Давай туда прям. Тут школа отвалится. Прикол будет. Ты чё, блин, она бетонная, она не отвалится, успокойся. Зимняя вишня тоже бетонная была. Ну погнали, блин, ну пожалуйста. Да нет, вот вон там, смотри, кто-то одевается. Ну Я блин. трясусь не от страха, от холода. Ну ладно, хорошо, тогда я одинок. Да, мы не... Ладно, Если это хорошо, реально, не надо, ладно, так или не плохо? надо. Это, пойдем лучше на пожарки смотреть. Думаешь, сирена? Так ты чё, уже была сирена, вон оттуда. Вот. Хорошо, хоть не третья. Да. Реально герой. Ваня! Почему? Пойдемте, ребята, на пожарки смотреть. Игорь, пойдем смотреть на пожарки. Это столовая? Тебе ж интересно техника. Первый блок первый блок атомного реактора. Вот, Игорь Владимирович. Первый блок атомного реактора. А смешно, Смотри. шутка. Это опять фейк. Это 100% опять фейк. Это 100% опять фейк. Опять нас наебали. Это Игорь Владимирович. А видишь, он с убором идет. Он сейчас нам объявлять будет это. Он сейчас звук. Что это типа учебное. Сейчас будет объявлять, что это учебное. Ты уверен? Уверен. А вот я не уверен. А вот я уверен. На 99,9%. У меня там пауэрбанк, который стоит 5К. А, блин! У меня телефон 4,5 стоит. Ты богач прямо. 1800 человек в школе. Вот школа. Только что, блин, построили недавно, буквально, блин, в 2020 году построили. Нет, в 2018. Или... Нет, в 2000... число 2018. В 2020, когда я во 2 классе был, да. В 2020 ее построили, и все, пипец, загорелось. Слушай,
Пойдем на пожарки смотреть. А Пойдем. машина не загорелась. А мне кажется, загорелась все-таки. Пойдем на пожарки смотреть. Они да с учителями идут. А. Лиза куда-то пошла. У меня там рюкзак. А, ну у меня там... Ну все, она в школу пошла. Она все, она пошла в школу. Мы бы, блин, понимаешь, мы бы, если бы складывали свои рюкзаки, мы бы еще успели, блин, эвакуироваться, потому что мы в другом конце школы находились. Она бы не успела бы все равно загореться. Знаешь, где первый блок? Первый блок около вон там, либо столовая, либо вот это. Первый блок это столовая. Физкультурный зал. Он... Да, и физкультурный зал это тоже первый блок. Первый блок, вот он, видишь? Или... О, все, пожарки, приехали пожарки. Погнали на пожарки смотреть, ребята. Да, ребята, погнали смотреть на пожарки. Вон, видно, пожарка. Ребята, вон, пожарка, видно. Игорь, мы ж технику любим, ты ж любишь? Погнали смотреть на пожарки. Куда? Уралы, Кразики. Да, еще лучше погнали туда. Погнали туда еще лучше. Там видишь, смотри, там ворота перекрыли машиной. Из-за этого пожарка проехать не может. Нет, надо это отодвинуть аккуратно. Таранить. Нет, они В Америке разрешено таранить. В Америке разрешено. Влада в школу сказал, закон Влада. Да. Блин, что, опять фейк-пожар? За Влада идем. Опять фейк-пожар? Блин, короче, все, ребят, разочарование.